Готовь брокколи только так, чтобы получить максимум пользы. Для начала промываем брокколи водой. Далее разделяем на соцветия. Чем мельче нарезано брокколи, тем больше сульфорафана высвобождается при приготовлении. О том, что такое сульфорафан, я написала под видео. Нарезанную брокколи оставляем полежать на 30-40 минут перед приготовлением. За это время активируются ферменты, способствующие образованию сульфорафана. Готовим брокколи на пару или тушим с небольшим количеством воды. После того, как вода закипела, готовим 5 минут. Главное не переварить, чтобы брокколи осталась ярко-зеленой и хрустящей. Сливаем воду и готовим заправку, которая поможет усвоить все полезные вещества из брокколи. Смешиваем оливковое масло, горчицу, лимонный сок и добавляем к брокколи.